У нас триває будівництво гаража. Ось І зараз на даний момент вже накрили яму. Получається, що у нас тут такі досочки. Досочка виходить 50-ка. Доска буде ще у нас покриватись маслом якимось. отработкой, наверное, скорее всего все. и получается, что яму закрыли досками уже. Так, можно тут будет, хотя бы ходить спокойно. Так, а далее, далее, получается, все это дело будет ревнятись. Есть у нас вот такой отсевчик. И будет из сборкивка. Вот так вот будет получаться ривень. Отсева есть тут у нас трошки от Отсева брали 10 тонн. Вот из этих 10 тонн уже... Половини нема. Ну може не половини, може десь третя частина. І ще якби нічого толком не засипали. Треба буде і тут засипати і навколо ями.